За Ташкент! И лозу поцелую, и спелые грозди сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощенье. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощенье за прегрешенье. Ребята! Архипелаг ГУЛАГ достал почитать.